Всем привет, друзья, канал Насалим. В работе у нас Nissan X-Trail. Мобиль приехал к нам сделать жидкие подкрылки. Показываем готовую обработанную переднюю арку. Максимально обрабатываем поверхность. Наносим данный компонент с поляризатора. Толщина достигает 4 мм. Также он служит защитой металла от коррозии и ржавчины. Ждем, пока подсохнет, чтобы собрать подкрылок, установить на место колесо. Ну а пока ждем, мы обрабатываем штатные подкрылки таким вот мембранным шумопоглотителем. Толщина его 7 мм, называется он блокшот. Так выглядят наши жидкие подкрылки, шумоизоляция лакиров на автомобиле. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!